mir Вчера слушала очень крутой ролик по книге Еноха. И, кстати, апостол Иуда писал также о Енохе, что Енох говорил, что Бог, он Господь, идет своим воинством, да, наказать всех грешников, которые грешили, которые творили беззаконие и будут, в общем, они наказаны. И, кстати, Павел также писал о Енохе, что он был в свое время взят живым на небеса, да, и взялся, да, потому что вера его была велика, и он максимально был праведником в то время, нечестивцев, да, и сейчас мы действительно можем смотреть и думать, какой грешный мир, как же выжить в этом мире, но действительно, если мы будем держаться за Слово Божье, если мы действительно будем изучать Слово Божье, познавать истину, то тогда мы сможем удержаться и в праведности, да, тогда мы действительно удержаться в истине, да, и по примеру Енах показал, да, что дверь в небеса, она открыта, и также Илия, который был вознесен живым, да, то есть Огненная колесница его забрала, и он тоже был вознесен. Поэтому э, двери в небеса открыты. Вопрос нашей праведности, вопрос действительно нашего соединения с Богом, нашего принятие Христа в свое сердце. Поэтому очень важно изучать Слово Божие, разбираться в этих моментах. И тогда действительно наша душа, она будет спасена. Мы не будем просто под обольщением, обмануты сатаной, э, просто грешниками, наследие которых просто гиена огненная. Да? Поэтому благословляю вас, подписывайтесь на канал Иссалтаненко, изучайте истину и будете свободны от всякого греха. И наследие ваше будет жизнь вечная в познании Господа нашего Иисуса Христа.